10 лютого апеляційний суд Харківської області залишив усилі рішення Красноградського районного суду в частині звільнення забудовником савільно зайнятої ділянки у парковій зоні нашого міста поблизу автовокзалу. А це означає, що забудовник має демонтувати металеві кіоски площею у 667 метрів квадратних. Майже півтора року пішло в громадськості міста на те, щоб відстояти своє переконання в тому, що кіоскам у парку не місце. Про перебіг справи згадує один із активістів Максим Біловол. Буквально полтора года назад э на территории нашего парка началось это незаконное строительство. Параллельно строительство велось на территории микрорайона, вот, где были установлены два павильона. Вот. Я снимал эти вагончики во время строительства их еще с сентября месяца 2013 года. Жители нашего города неоднократно поднимали вопрос о незаконности строительства данных вагончиков, но власть долгое время не реагировала. Допоки активістами писалися скарги в різні інстанції, забудовник зухвало робив свою справу. І лише надавши широкого розголосу цьому питанню, підключивши громадську раду при райдержадміністрації, активісти зуміли досягти першого результату. Колишнім прокурором району Андрієм Кудревичем було направлено позов до Красноградського районного суду. Огромная благодарность бывшему прокурору нашего района Андрею Николаевичу Кудревичу в том, что он проявил свою гражданскую в первую очередь и во-вторых профессиональную позицию, в том, что он довел это дело до конца, подали документы наш районный суд. Наш районный суд. В ноябрі 2014 года принял решение прийняв рішення сносе данных даних кіосків і приведення в первоначальный вид території нашого парка. Потім інтереси нашого району города были були в апеляційному суді города Харкова. Відстоючі інтереси громадськості міста у березні 2014 року. Максим Біловол був побитий працівниками однієї з охоронних фірм нашого міста. Ось як він сьогодні розповідає про цей неприємний інцидент. Мы вот находимся как раз на этом месте, где примерно почти год назад, 3 марта 2014 года, во время того, как я вот писал здесь надписи Повернить парк людям вот даже, даже вот осталась краска. Я был сбит машиной. Охранна фірма, яка охороняла ці кіоски, потом мене добивали. Е, потом при коли люди вызвали швидку допомогу, мене, е, вони не хотіли віддавати, перепцьовали мої мої госпіталізації. Красноградці впевнені, що за цим будівництвом стоїть впливова людина із колишньої влади району. І з цим також погоджується і Максим Біловол. Многих красноградцев интересует этот вопрос, кто же стоит за строительством этих всех вагончиков, кто из местных властей помогал этому строительству. Ведь ни для кого не секрет, что просто так в центре города поставить такие строения и еще их вкопал на фундамент, положить фундаментные блоки, а это уже ведь получается не просто временная строение, это уже сочетается стационарным зданием, которое было воздвинуто на фундаментных блоках, на фундаменте. И понятно тогда, что возможно это все О ідеос наш наші бивши рай, дежадміністрація, значимо, що під час будівництва кіосків було не тільки зіпсовано естетичний вигляд паркової зони міста, але й постраждало чимало дерев. Еще об одном неприятном аспекте данного строительства. Вот вы видите вот, вот эти вот один дуб, вот их здесь на этой стороне тоже много. Некоторые дубы были полностью спилены, некоторые подрезаны, некоторые, как вот, допустим, вот этот вот дуб, здесь уже нарушена корневая система. Этому дереву осталось жить буквально несколько лет. Оно начнет сначала болеть, а потом оно погибнет. Як зазначає Максим Біловол, такі кіоски мали з'явитися і на третьому мікрорайоні нашого міста. Для цього забудовник планував використати територію біля багатоповерхівок уздовж вулиці Московської. На третьем микрорайоне я провел свое детство. Я сюда приехал в 1983 году. Я был одним из тех первых жителей этого района, которые сюда были заселены. Для меня каждое этого дерева, каждый этот квадрат этого района, для меня он дорог. И когда я узнал, что кроме всего того, что вот были установлены вот эти вот два, два киоска незаконные, еще в планах было этих застройщиков вырубать полностью этот парк. Вырубать эти, этот сквер, эти деревья все. Они хотели здесь поставить ряд, даже, наверное, не один ряд киосков. Основное, когда планировалось перенестись в район геолога, для чего это нужно было, я не пойму. Все прекрасно жители нашего района знают, что летом здесь тихо, спокойно, здесь тенечек. Есть, где мамам в тенечке постоять с коляской, детям. Здесь рядом садик находится и так далее. І, хоча апеляційний суд не зобов'язав забудовника привести звільнену земельну ділянку в належний стан, Максим Біловол не засмучується з цього. Говорить, що готовий навесні разом із однодумцями впорядкувати цю частину паркової зони. Единственное, что не указано в решении суда, кто должен приводить в порядок территорию, которая останется после демонтажа данных вагонщиков. Я, в принципе, не сильно расстраиваюсь по этому поводу, потому что большинство моих знакомых, товарищей готовы выйти на какой-то весенний субботник и дружно убрать эту территорию только после демонтажа собственников данных киосков. Ми також вирішили поцікавитися думкою громадськості міста стосовно цієї справи. Більшість красноградців погоджуються з тим, що кіоскам у парку справді не місце, і також готові вийти на суботник з упорядкування звільненої території. По вагончиках знести, безоговоручно знести. І це незаконно все. Це мафія, це олігархи. Олігархи олігархи. Вони в владі, яка, вони були, є і будуть. Тобто кришували будівництво цих вагончиків наші красноградські олігархи. Нашие, ну я спрашивал этих букивальников, кажется, зло живые. Негативно ставимся. Это общественные туалеты бесплатные? Форте ответ это одно, а то, что это все, извините, толстосумы это все делают, подкупают, это очень позорно. Вот хочу вас уведомить, у меня на руках есть решение апелляционного суда, которое все-таки вынес решение снести эти вагончики. Суд постановил правильно, решил правильно? Конечно. А должен бу... Парк быть парком. Я, простити, Геращенко не можу, це колесо Це Дітей лишили радості. Радості дітей лишили. Якщо це центр міста, тут має, мають бути ліпше якісь архітектурні пам'ятки, якісь культурні місця. Ну не базар. А ви не проходили повсті вагончики? Не заходили там всередину? Не заходив, там все в калюжах, в болотах, неприємно дуже. А от є рішення Апеляційного суду про знесення цих вагончиків, як ви вважаєте, суд поступив правильно, щоб їх знести? Е, ну, так як я в них нічого не, не збирався купляти, то я вважаю, що це правильно. А ви взяли участь у приведенні тієї території в належний стан після того, як вагончики будуть знесені? Ну, знаєте, я такий активний, я би взяв участь, але так як я полтавчанин, я в Полтаві в похожих акціях брав участь. Суд правильно вырешил, что эти постройки надо все снести, убрать, так как они действительно построены незаконно. Кто в этом виноват? Народ просто не знает, мы все в шоке. Мы до Кучаевский черноземе домашний смак устроили у нас просто громадские вот эти все туалеты. Люди ходят, люди мусорят, наркоманы шприцы бросают, бутылочки эти всякие. Уже покупатель, так как мы находимся, одна торгующая точка, боятся к нам и ну раз и зайти. Говорят, что же у вас тут делается? Не магазин, а просто какое-то присталище. Нам очень бы хотелось надеяться, что эти постройки снесут. Мы народ трудолюбивый, привыкли к субботникам, привыкли работать. И поэтому всегда поможем тут навести порядок. Только позже, конечно, уберут эти все свои постройки. Не, хотят они, и, может быть, хозяин и желает, но я ему помогу это. Возьму бензопилу или что там буду, все резать. Эстетический вид потерял город. Темный стал такой. Раньше был такая панорама красивая, было, можно было смотреть. Очень негативно. Я вообще не знаю, кто придумал дать разрешение постройки вот здесь. А хочу вас вот уведомить, что есть уже решение апелляционного суда о сносе этих вагончиков. Суд поступил правильно? О, правильно. Правильно. Я за. Я за. Правильно. А скажите, вы бы приняли участие в таком субботнике по наведению здесь порядка на месте этих вагончиков? С удовольствием. С удовольствием. Приняла бы. Почему? Мы горожане города, мы должны держать его в чистоте. Однак остаточну крапку в цій справі все таки не поставлено. Чи буде забудовник виконувати рішення суду? Якщо так, то громадськість готова допомогти йому в цьому в іншому випадку. Протистояння триватиме.